Всем здравствуйте, с вами Печники из Томска. Мы закончили печку, каминопечь с хлебной камерой. Это топка у нас, дверка тут большая, 510 на 510 посадочная. Фурнитура вся Рубцовского литейного завода. Сейчас откроем. Это задвижка летнего хода. Это камера, хлебная камера. Это задвижки, то есть органы управления, так скажем. Задвижка летнего хода закрыта, то есть пошла по каналам, открыта напрямую. Нам нужно, чтобы по каналам шла. А это общая, открыта, закрыта. Это общая труба. Чистки предусмотрены, чтобы печка могла обслуживаться. Здесь мы сделали ровный кирпич. Ну, такой гладенький, я имею в виду, ровный. А здесь, вот посмотрите, здесь в середине дикий камень. То есть мы сочетали радиальные углы гладкие, а стенка основная с дикого камня. Ну, так назвали мы кирпич, потому что он смотрится как дикий камень. Вот. Значит, в хлебной камере имеется датчик писловский. То есть после протопки вам будет известно, какая температура в хлебной камере. И что можно ставить пироги, либо грибы, ну, в зависимости от температуры, либо томить. Это очень удобно и практично. Так, а теперь по трубе. Труба у нас идет кирпичная, внутри гильза. Сейчас подробней о трубе. Это у нас труба. Труба тоже функциональная. Решетки вентиляционные. Мы снимаем еще тепло дополнительное с трубы. То есть там у нас гильза горячая. Внутри гильза. И здесь уже выход. То есть здесь вход. Воздух засасывает, а здесь уже выходит теплый воздух. Сейчас в данный момент уже идет теплый воздух. А дальше мы вышли сэндвичем. Сэндвич фирмы КДМ. Здесь второй свет будет, получается. Вот такая печка. Так смотрится она со второго этажа. Так, а что там? Про топку я бы уже не сказал, да? Что мы с топкой сделали? Сейчас спущусь. Игорь, открой летний ход. Летний ход. Мы открываем летний ход, чтобы открыть дверцы. Потихонечку ее и держим, чтобы, я не знаю, не видно, наверное, так.
Сделали вот вторичный воздух, подали. То есть можно будет поиграться с печкой, заложить колосники и попробовать, чтобы она поработала только на вторичке. Дверка нагрелась, горячая. Ну, теперь осталось грамотно печку посушить. И можно вводить его в эксплуатацию. Вот. А исполняли это все томские печники. Звоните, если нужны специалисты по печному делу. Компания печник-томск.рф. Будем рады сотрудничеству. Всем до свидания. Всем до скорой встречи. Пока.